Мы передаем нашим заказчикам новый, готовый к проживанию дом. Из дополнительных опций в доме реализована только установка дровяного камина. Ошибка при проектировании или монтаже камина может привести к непоправимой трагедии. На что нужно обратить внимание при сборке чугунного камина с высокотемпературным дымоходом? Друзья, мы находимся в Тульской области, недалеко от Оки. И сегодня, в разгар пандемии, мы передаем нашим заказчикам новый, готовый к проживанию дом. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете 8 ключевых факторов, которые нужно учитывать при монтаже дровяного камина, чтобы не допустить пожара при его эксплуатации. А это дом по проекту «Бавария» с площадью 158 квадратных метров. У дома просторная, украшающая дом терраса и двухмаршевая входная группа. Отапливаемая площадь дома 128,7 метра. Дом построен в базовой комплектации «Комфорт», и из дополнительных опций в доме реализована только установка дровяного камина. В этом доме 4 спальни и 2 санитарных узла. Одна из спален размещена на первом этаже. Центральной частью дома является холл с площадью 5,5 метров и общее жилое пространство с кухней и нишей. Из этого пространства можно выйти на террасу. Дом с этой планировкой популярен в разных размерах. Особенностью планировки является просторная прихожая, совмещенная с небольшой технологической зоной, предназначенной для размещения компактного двухконтурного газового котла. В прихожей размещен электрический шкаф ввода и распределения электрической энергии. Выполнен заземляющий контур. Шкаф ввода и распределения воды размещен под лестницей. Санитарные узлы на первом и втором этаже оснащены окнами, полностью отделаны, в них смонтирована вентиляция и установлена санитарная техника. Друзья, если для вас актуален вопрос строительства загородного дома и вы хотите построить дом мечты, то кликните по ссылке, пройдите тест и получите электронную книгу «От проекта до заселения», которая поможет спланировать вам любое строительство и избежать многих ошибок. Я строю индивидуальные дома более 30 лет. В компании «Бако» работают очень опытные и знающие консультанты, проектировщики, технологи и строители. Большинство сотрудников работает в компании более 10-15 лет. Приезжайте после карантина в наши офисы-образцы или воспользуйтесь услугой «Видеозвонок». После системного разговора о вашем строительстве вам будет проще принять обоснованное решение о вашей стройке. И, конечно, подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новое видео о домах, построенных компанией «Бако». А я по многочисленным просьбам расскажу вам сегодня о дровяных каминах, которые устанавливают в домах компании «Бако». Наша компания уже более 25 лет монтирует дровяные камины в каркасных домах. Считаю необходимым отметить, что монтаж камина – это наиболее ответственная работа при строительстве дома. Ошибка при проектировании или монтаже камина может привести к непоправимой трагедии. За 2,5 десятилетия в компании разработана и многократно протестирована конструкция камина и высокотемпературного дымохода, которые исключают неправильный монтаж и обеспечивают надежную и безопасную эксплуатацию камина. Уже 15 лет на примере нескольких тестируемых каминов с датчиками мы контролируем температурные режимы в наиболее ответственных элементах конструкции, разработанной в компании. Изменения отсутствуют. На что нужно обратить внимание при сборке чугунного камина с высокотемпературным дымоходом? Первое. Оцените в месте установки камина несущую способность перекрытия. Прогиб его под камином с дополнительной точечной нагрузкой в 200 кг не должен превышать 5 мм. Если расчетный прогиб перекрытия больше, то выберите камин меньшего веса или укрепите основание под камином. Второе. Конструкцию, примыкающую к задней стенке камина, выполните из огнезащитных материалов. Выполните зазор не менее 20 мм между огнезащитным материалом и конструкцией здания. Обеспечьте вентиляцию в зазоре. Третье. Смонтируйте каминные основания и установите чугунную топку камина в соответствии с инструкцией производителя. Четвертое. Двухслойная труба высокотемпературного дымохода должна опуститься ниже уровня потолка на 0,5-0,7 метра. Пятое. Присоедините каминную топку к
двухслойному высокотемпературному дымоходу однослойной телескопической трубой. Закрепите все соединения хомутами с фиксацией на винтах. Шестое. В месте окончания двухслойной трубы необходимо выполнить высокотемпературную отсечку горячего воздуха. В этой части все металлические детали имеют температуру, доходящую до 600 градусов Цельсия. Стальная дымовая труба ниже отсечки и чугунная топка камина не имеют тепловой изоляции. Все поверхности кожуха и стены здания необходимо изолировать от теплового излучения топки и однослойной трубы высокотемпературной базальтовой изоляции с отражающим слоем из алюминиевой фольги. Между тепловой изоляцией и металлическими частями обеспечивается вентиляционный зазор. В верхней части камеры монтируется одна или две специальные решетки для выхода горячего воздуха. Для чего это сделано? При топке холодный воздух от пола поднимается через зазоры между топкой и тепловой изоляцией мимо стальной трубы, нагреваясь сам и одновременно охлаждая топку, трубу и отходящие дымовые газы. Нагретый воздух выходит через решетки нижней камеры и отапливает внутреннее пространство дома. Обычно мы монтируем камины с мощностью 10-12 кВт. Энергоэффективный дом с площадью до 130 метров можно полностью прогреть такой мощностью в любой мороз. Седьмое. Верхняя камера служит исключительно для безопасной эксплуатации камина. В верхней камере воздух нагревается только при многочасовой топке или при утечках горячего воздуха через зазоры в высокотемпературной камере. Температура в верхней камере не превышает 200 градусов Цельсия. Для исключения нагрева строительных конструкций над верхней камерой, в ней на разной высоте делаются две вентиляционные решетки, и поток воздуха через верхнюю камеру естественным образом снижает температуру до безопасного уровня. Восьмое. Для возможности контроля состояния и беспрепятственного доступа к конструкциям на втором этаже в шахте дымохода монтируется ревизионный люк. Друзья, я рассказал вам основные особенности монтажа дровяного камина. И все же рекомендую вам делать эту работу с профессионалами. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, присоединяйтесь к нам в мессенджерах. Ссылка в описании. С вами был я, Андрей Бобренков, а компания «Бако» строит дома для жизни.